Добрый день. Столкнулись с такой проблемой. Многие подумают, что это скрипят щеткой по стеклу. Ну, давайте проверим. Как видите, скрип сохраняется. Для начала снимем оба дворника. Для этого нужно будет снять вот эту заглушку. С помощью ключа на 13 открутить две гайки. Кстати, как оказалось, что на ховер подходит дворник от Приоры. Вот номер. Далее снимаем 5 заглушек снизу. Просто выдергиваем их кверху. И 6 заглушек вверху. Снимаются они точно так же. Далее откручиваем 6 пластиковых болтов. В итоге открывается вот такая вот картина. Затем ключом на 10, немного помазав гайки, снимаем механизм. Вал у нас весь в ржавчине. Теперь наносим смазку, равномерно распределяем. Ну вот, в итоге проверяем, что у нас получилось. Всем спасибо, до свидания.